И с нами на связи уже Иван Варченко, эксперт по вопросам национальной безопасности. Иван Григорьевич, здравствуйте, рада приветствовать. Здравствуйте. Добрый вечер, слава Украине. Героям слава. слава. Ну что ж, F-16 теперь официально в Украине. Давайте с этого и начнем. Ваши ожидания и по, вашим, по вашей информации, в каких приоритетных направлениях и где и как может использоваться этот истребитель? Это две основные функции, которые он может, и, наверное, мы на это очень надеемся, что выполнит в первые дни уже своего своей работы в, Укра... в небе над Украиной. И главная функция – это уничтожение фактора российской бомбардировочной авиации, штурмовой авиации, работающей э, управляемыми корректируемыми авиабомбами по территории Украины, особенно по украинскому переднему краю. Мы понимаем, что F-16, оснащенная современными системами, современными ракетами, позволит убрать сейчас российские бомбардировщики Су-34 и Су-35 и не дать им возможность чувствовать себя так спокойно и вольготно, как они чувствовали себя до сегодняшнего дня. И это, конечно же, поддержка украинских наземных операций. То продвижение, которое Россия может себе позволить сейчас, используя еще окно возможностей, которое у нее создалось вследствие того, что Украина не имела достаточно средств противовоздушной обороны и достаточно своей авиации, а Россия им воспользовалась на протяжении весны лета 2024 года, продолжая свою. На свои наступательные операции. Да, кровавые, да, очень тяжелые для них. И э, те операции, которые, если можно назвать какими-то э, успешными, то это первый успех, первые победы э, в очень небольших тактических пределах, оперативных успехов. Они не достигли, несмотря на то, что э, потеряли сотни тысяч своих бойцов погибшими и покалеченными в украинских полях. Поэтому, конечно, в этих двух функциях поддержка наземных украинских операций, как оборонительных, так и, возможно, наступательных, и очи очищение неба над Украиной от российской авиации, это те две вещи, которые мы очень сильно ожидаем от F-16. И мы понимаем, что еще дополнительное, дополнительный сюжет, который мы точно будем видеть, поскольку мы уже можем наблюдать его на протяжении нескольких месяцев, это уничтожение российской системы противовоздушной обороны, которую Россия сконцентрировала как раз в украинском приграниче и сконцентрировала на оккупированных территориях Украины в ожидании F-16. И мы понимаем, что на сегодняшний день украинская сторона, украинские силы обороны очень сориентированы на то, чтобы определять, где находятся и уничтожать эти системы противовоздушной обороны. Мы понимаем, что Россия со всей своей территории, оголяя практически всю критическую инфраструктуру, оголяя свои города, населенные пункты и все то, что может э, служить э, да, в интересах граждан России, но все она все отправляет сейчас на украинский фронт, нам в свою очередь, конечно же. Определяем, где она находится, это система противовоздушной обороны. И, как видим, на протяжении нескольких месяцев уже имеем возможность наблюдать, как мы ее систематически целенаправленно уничтожаем. Да, вот буквально, если говорить о результатах удара по оккупированному а, Крыму, то значительные повреждения получили четыре пусковых установки ЗРК «Триумф», да, в том числе, конечно же, «Жирная цель» а, в порту Севастополя. Российская подводная лодка «Ростов-на-Дону» пошла ко дну. А, вот, кстати, по-моему, не так давно она вышла с ремонта. На нее уже, как говорится, покушались осенью прошлого года. Но, как говорится, а, туда ей и дорога. Ну и тут важно еще что понимать. Что в результате попадания лодка затонула на месте? Да, об этом сообщает Генштаб ВСО. Но ну, и указывается, что субмарина являлась носителем крылатых ракет Калибр. Ее стоимость составляет примерно 300 миллионов долларов. Чего ожидать? Где облегчение, так сказать, ожидать от таких российских потерь? То, что э, подводный флот России, как бы им не кичились и как бы не рассказывали о том, что он остался, и он не насколько был <с <с уничтожен, как э, надводный э, флот. Мы э, помним, что более чем треть и, возможно, более половины, учитывая качество оставшихся кораблей э, российского Черноморского флота, еще недавно наносить, наводящего ужас на государство всего черноморского региона. Понятно, что этот флот остался уже в вчерашнем дне, а точнее в 2023 год, стал последним годом существования того российского черноморского флота, которым пугали детей в портовых городах Румынии, Болгарии и Турции, то мы понимаем, что Россия еще некоторое время говорила о том, что ну, вот у нас остались подводные лодки, подводки, подводные лодки менее уязвимы. Те атаки, которые Украина осуществила относительно этой подводной лодки, системы, Варшавянка и в осенью прошлого года, и в этом году, мы понимаем, что эти лодки тоже уязвимы, они тоже являются украинскими законными целями, и настал их черед. Мы понимаем, что первая уже кормит раков на дне Черного моря, следующие э, у нас цели в очереди стоят уже за этой участью, и э, лодка довольно... Большая, функциональная, то есть она тоже может оснащаться системами «Калибр». И э, ранее они з, э, осуществляли запуск, подводный запуск этих систем «Калибр» по украинским городам. Теперь эта лодка не будет, все остальные будут думать тоже, как искать себе укромное местечко. Ну и, конечно же, они будут находиться и будут уничтожаться вместе с экипажем. Здесь экипаж насчитывал более 50 существ часть из которых, надеюсь, точно нашла свой конец на глубинах Черного моря.